Редактор, Edgar. Пока что это незавершенный продукт, который основывается на комментариях, сделанных эти 2 года тому назад, о нужде хранения вакцин. 1,6 миллиардов людей не имеют доступа к электричеству, а значит и к холодильникам. Это проблема, ограничивающая хранение еды и медикаментов. И вот мое решение. 29 лет назад у меня был учитель по термодинамике, говоривший о поглощении и охлаждении. И одна из этих вещей запала мне в голову. Было похоже на двигатель Стерлинга минус. Интересно. Мне не совсем понятно, что же с этим делать. Это было изобретено в 1858 году Фердинандом Карром, но он так ничего и не построил, из-за несовершенства инструментов того времени. Ненормальный канадец по имени Пауэл Кросли коммерциализировал штуковину под названием «Ледяной шар» в 1928. Это была очень неплохая идея. И я расскажу, почему она не сработала. Вот как оно должно работать. Имеется 2 сферы, разнесенные в пространстве. В одной находится рабочая жидкость, смесь воды и аммиака. Вторая сфера предназначается для конденсации. При нагреве одной, рабочей стороны, аммиак испаряется и конденсируется на другой стороне. Стоит и остыть до комнатной температуры минус. Аммиак испаряется снова и соединяется с водой на другой стороне. Это создает очень мощный охлаждающий эффект. Отличная идея, но она совсем не работала. Все взрывалось. Дело в том, что при использовании аммиака возникало очень большое давление при неправильном нагреве. Давление превышало 2700 кпа. Аммиак был токсичен, и он разбрызгивался повсюду. Это была интересная идея. Замечательно то, что в 2006 году можно проделывать огромное количество вычислительной работы. Мы привлекли всю кафедру термодинамики в Стэнфорде. Огромное количество вычислений для гидрогазодинамики. Мы доказали, что большинство расчетных таблиц для охлаждения при помощи аммиака неверны. Мы нашли некоторые нетоксичные охладители, которые работали при очень низких давлениях. Привлекли команду из Великобритании. Там очень много отличных специалистов. Как оказалось, мы собрали тестовую установку и доказали, что на самом деле мы можем сделать холодильник с нетоксичным рабочим газом, работающим при низком давлении. Он работает следующим образом. Вы ставите установку на огонь. Многие люди готовят на огне, будь то дерево или верблюжий кизяк. Она нагревается в течение 30 минут, остывает в течение часа. Кладете ее в контейнер, и она будет охлаждать его в течение суток. Выглядит она вот так. Это 5-й прототип, и он не совсем завершен. Весит примерно 3,5 килограмма. И используется следующим образом. Вы кладете установку в 15-литровую тару, и она охладит ее практически до замерзания. Около 3 градусов выше 0 по Цельсию, при внешней температуре в 30 градусов. Установка весьма дешева. Я думаю, что мы можем производить их большими партиями по $25, а малыми объемами по $40. И я также думаю, что мы можем сделать холодильник той вещью, которую может иметь каждый. Спасибо. Аплодисменты. It looks like this. This is the 5th prototype. It's not quite done. Weighs about 8 pounds. And this is the way it works. You put it into a 15-liter vessel, about 3 gallons, and it'll cool it down to just above freezing, 3 degrees above freezing, for 24 hours in a 30-degree-C environment. It's really cheap. We think we can build these in high volumes for about $25 and low volumes for about $40. And we think we can make refrigeration something that everybody can have. Thank you.